Всем привет, друзья! Как вы уже могли догадаться, в сегодняшнем выпуске я буду шлифовать бетонную стяжку. Покажу, как и чем я это делаю, и вместе с вами посмотрим, что из этого получилось. Для тех, кто не в курсе или уже забыл, напомню, что бетонную стяжку я заливал с помощью пескобетонной смеси М300 под теплый водяной пол. В одном из предыдущих выпусков я рассказывал про то, что случилось с моей бетонной стяжкой через 2 месяца с момента ее заливки, про то, как я в первый раз запускал теплый водяной пол и про образовавшуюся трещину. Кому интересна данная информация или кто пропустил этот ролик, ссылка будет в описании. Также в этом выпуске я вас спрашивал, что же делать мне с этой трещиной, которая образовалась в стяжке. И по вашим советам я решил пока с ней ничего не делать. В данный момент я дождусь окончания отопительного сезона, посмотрю, что с ней происходит дальше, и, скорее всего, просто замажу ее герметиком. Ну а сейчас я хочу немного отшлифовать бетонную стяжку. Я знаю, в каких местах у меня есть небольшие неровности, которые я как раз и хочу убрать. Шлифовать стяжку я буду с помощью алмазной чаши для болгарки и с помощью специальной насадки для того, чтобы в помещении было не так много пыли. Данная насадка и данная алмазная чаша продаются в обычных строительных магазинах. И плюс этой насадки в том, что к ней можно подключить пылесос для того, чтобы сразу удалять пыль не в помещении, и потом это все там пылесосить, убирать, мыть, а сразу в пылесос. На болгарку насадка устанавливается без каких-либо проблем, занимает это буквально 3-5 минут, и все необходимые запчасти, даже ключи, есть уже в комплекте. Ну что ж, болгарку для шлифования стяжки я подготовил, и сейчас буду пробовать и смотреть, что из этого получается. И как я говорил ранее, я не буду шлифовать стяжку по всей ее площади, а только в определенных участках. На данный момент в будущем, если рассматриваю чистовое покрытие напольное в виде ламината, под ламинат я буду укладывать подложку толщиной 5 мм, может быть 10, хотя 10, наверное, много. Но я думаю, что даже 5 мм будет вполне достаточно для того, чтобы сделать ровное покрытие. Насадка на пылесос здесь универсальная, подойдут шланги разного диаметра. И в сборе выглядит это как-то так. Ну что ж, начинаем. Пылесос забыл включить. В общем, друзья, пыли, конечно, немного, но она есть. Но в основном это из-за того, что иногда вылетает шланг. Его, конечно, если вы собираетесь шлифовать какую-то большую площадь, то лучше чем-то закрепить, может быть, какой-то изолентой или скотчем, может быть, стяжками. Но так как у меня здесь немножко, я не буду этим заморачиваться, но пыль есть, и от нее надо защищаться. Маски, конечно, отменили, но вот она пригодилась. К сожалению, у меня нет респиратора. Они у меня были, я их выбросил, думал, что больше не пригодятся. А вот как. Ну и в принципе они вообще одноразовые, поэтому надо запастись респираторами на будущее, чтобы были на всякий случай. Но результат, в общем, получается более-менее. Я думал, что будет намного хуже. Да, действительно, стяжка выравнивается, ну, в смысле, сглаживается. И, в принципе, я доволен. Сейчас здесь еще немножко пошлифую. Здесь, наверное, участка 3-4 осталось. И, в принципе, все. Опять забыл пылесос включить. Кстати, друзья, с помощью этой насадки еще очень удобно шлифовать в углах или по периметру стены. Здесь есть специальное такое отверстие. Сейчас. Ау. Оно открывается и подвинут. И вот таким способом шлифуется либо в углах, либо по периметру стены. И, соответственно, диск не задевает стену и шлифует поверхность. Вообще классно, очень удобно. Ну что ж, друзья, вот я отшлифовал стяжку немножко. Результатом я доволен.
Да, она, конечно, не идеально ровная, но для моих целей хватит. И все-таки, как вы думаете, перед укладкой ламината какую лучше подложку толщиной уложить? 5 миллиметров или 10? И будет ли это влиять на что-то? Пока еще, конечно, думаю. Или, может быть, какое-то другое напольное покрытие использовать. Кто-то мне писал в предыдущем ролике в комментариях какие-то... Блин, сейчас, конечно, к сожалению, уже не вспомню. Ну, что-то лучше ламината. И я даже гуглил, но что-то мне показалось, что выходит шибко дорого. Вспомню, напишу в комментариях, что за материал. Ну а вы как думаете, все-таки надо будет подложку толстую укладывать или будет достаточно там, может быть, даже не 5 миллиметров, а 2 или там 2,5 какие-нибудь там бывают? Напишите об этом в комментариях, буду очень рад вашим советам и мнениям. Ну что ж, друзья, я закончил шлифовать стяжку, и, как я уже сказал, результатом я доволен. На самом деле я ожидал, что получится все намного хуже, но, в принципе, все получилось хорошо. Единственное, что, скорее всего, я в каких-то местах пропустил небольшие неровности, но их я уже выровню, когда буду укладывать ламинат или какое-то другое напольное покрытие. Насадкой на болгарку для шлифовки я доволен. Да, моментами все-таки идет пыль, но это больше связано с тем, что отходит шланг от пылесоса. Теперь я жду окончания отопительного сезона, посмотрю, что по итогу будет происходить с трещиной. Если она останется тех же размеров, то я ее просто замажу герметиком и все, в принципе. Начну приступать уже потихоньку к чистовой отделке комнаты. Ну а на этом я с вами прощаюсь. Надеюсь, что ролик был интересен, а кому-то даже и полезен. С вами был Вадим, проект 22 сотки. Всем до новых встреч!